let's get it started. Go ahead and shake your butt. I'm looking for a girl with a body and a sexy strut. Wanna get it poppin', baby, step right up. They act retarded. Some girls are body. I'm looking for a girl that will do whatever the fuck I say. Every day she be giving it up. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Что это такое, мистер Папс? Что ты наделал? Передние стойки от Nissan Freedom. Ты деревянную версию делаешь? Деревянной машины. Под этой, что ли, шайбы, гайки течет. Вон, сними. Течет масло из домкрата Белак. Да, не покупайте Белак. Шляпа какая-то, а не Белак. Вчера мы услышали, что на уклоне опять немножечко издает звуки граната. Как вы помните, мы ее до этого обслуживали, ну, перебирали, потому что там не было смазки. И, в принципе, да, все нормально. Но именно на склоне, под уклоном, когда машина, слышны немножко такие, ну, пощелкивания. Да, похрустывает все-таки граната, которую мы делали. Походу она под замену будет. Ничего с этим не поделаешь. Мистер Папс, зачем ты крутишь вручную? Да. У тебя же теперь есть... Кто? Гайковерт! Гайковерт! Сейчас мы сменим тактику. Клево. Все, выкрутил. Угу. Сколько надо? Одну? Да вообще не нужны они. Почему? Ну зачем? Не поднимает до конца, смотри. Вот все. Не хватает внутри масла. И поэтому не поднимает. Да, колесо, видишь? Еще не приподнялось. Кстати, кто спрашивал насчет шва, когда варили сирену? Типа не разошлось ли? Вот, как вы видите, все на месте. Надо загрунтовать, вернее, замазать. Замазать еще? Да. Надо купить, надо с баллончиком. Все на месте. Пульнуть. Так. Ну, видишь, тормозуха писала вчера. Угу. Текла тормозная жидкость. И в итоге мистер Папс что-то тут подкручивал. Вот смотри. Вот болт, видишь? На. Вот с этого болта текло. Угу. Ну что, протянул его и все. Перестало течь. Понятно. Кто помнит, до этого делали медную трубку еще. С нее больше не течет. Вот медная трубка. Да. Мазуха. Она вот как ее оставили в том году, так она и стоит. Нормально он ее выкрутил. Вон, я ее, видишь, Я помню, что ты с ней делал, не рассказывай. вот так я ее пильнул, Ага. расслабил. На. Кто там скучал по видео с техничкой? Вот, пожалуйста. Потихонечку ковыряемся. Не понял. Че, не подходит? Она должна быть отсюда, ты че? Вон она закручивается. Че, другая резьба, что ли? Прикинь, он Если бы она сейчас в мусорное ведро укатилась, было бы угарнее. Все, закрутил. Я думаю, что эта гайка шла на европейский какой-нибудь Кашкай или X-Trail, а на японца она не подошла. Все-таки немножко-то машины отличаются. Значит, если гранату будем заказывать, надо заказывать гранату в сборе вместе с пыльником, с гайкой. Да надо ехать на авторазбор просто с гайкой и все. Зато у нас есть новые подкрылочки. Вот этот дырявый
отсюда вышвырнем, поставим новый. Да, закажем этот антигравий. Помоем здесь все. Надо будет еще там под капотом покрасить то это. Мы же так и не покрасили. Я рисую море, голубые дали, степи. Небо на ладони, помоги себя мне найти. Около прибоя, песковая буря в груди. Не дает покоя, глубина и море любви. Мое время песок и ярко-синий океан. Скажу волю прыжок и плывет просто по волнам. Мое время песок и ярко-синий океан. Такой небольшой оффроуд решили вам показать. А то у нас родственник один живет в такой местности, что здесь, наверное, нужен внедорожник, чтобы побыстрее ехать. Хороший крейдер. Срезал. Но они вроде скидывались на дорогу. Ну что-то вот у них вот так получилось. О, люди на пирожках штурмуют. А мы на нашем диванчике. Открывай, брат. Мистер Папс осматривает новую тачку. Сколько тут сил? Да хрен знает. Силы 3, наверное. На чипе она, нет? Ты с нами хочешь поехать? Вообще не нужен, что ли? Что тебе рассказать? 20, 22. Вот этот надо тебе? Их там много, они там дубляже. Так. Их там по 2, по 3. Мистер Дядька, классные тапочки. Ну, у меня 42-й, 43-й. Ты молоток на них не ронил? Зачем? А типа держит они? Есть. Если кто-то доступен, не держит. Есть. Ну, это боевая сирена мистера Дядьки. В прошлом году она тоже таскала всякие брус, стройматериалы. Ну, такая прям, вот это чисто боевой крокодил. Как всегда, пороги печенюшки, ничего удивительного. Но бегает она неплохо. Мотор у нее стоит прямо в салоне под сиденьем. Велюр такой позитивненький у него, смотрите. Прям чисто как будто ты собираешься куда-то в Майами на пикничок. Вот такой аппарат. Чисто микроавтобус из 90-х. Раньше вот они вот так выглядели. Вот, пожалуйста, каждая вторая машина с правым рулем. Ну, то есть из леворульных там какой-то Сан-Йонг и Opel. Все остальное все с правым рулем. Это к тому, на чем у нас в кризис ездят люди. А японцы, они все кризисы выдержат. А говорил, сирена мало ест. Еще и в канистру заливает. Ням-ням-ням-ням. Это для мотоблока. Кассирша еще спрашивает. Вы, говорит, не в салон заливать будете? Ну, типа, не внутрь? Я говорю, нет, у нас канистрочка. Ну, как он смотрится? Просто бимба. Ума зашел. На встречку, прикинь, вышел. Ёпта, мы бабаем. Вот он все пьяный. Не, он шныряет по этим, А, типа, смотри, в шашки. Он еще пошел справа. Нормально, нормально шашканул.
плывут улыбки. По ресторанам, по ресторанам, по ресторанам. Тебя ищу, тебя забуду по ресторанам. Вот ты сейчас попробуй такую найди на дроме. Таких уже не осталось там. Да в Новосибе найдем, купим, ё-моё. Офигенный аппарат. Если владелец этой машины смотрит нас, это лайк. Купил новый воздушный фильтр на Nissan, потому что старый мне не понравился, он какой-то весь мягкий, гибкий. Решил взять вот такой. У него металлическая окантовка, сам он гораздо тверже и стоит 637 рублей. Чем пахнет? Пахнет Японией. Горелой бумагой пахнет. Старый просто как бумага. Покажи, как он вот так, как гармошка играет. Ага. И вот теперь сравните с этим. Да хрен его знает. Я считаю, что... Вот этот фильтр я покупал в L70. Встал, смотри, как родной, без зажимов вот таких. Все, фильтр на базе. Работает четко.